Очень часто заказчики, да, лукавят и говорят, да мы не экономили ни на мастерах, ни на материале. Это у нас такие мастера были плохие там. А где мастера? Та забухали там или заболели при смерти. Ну, начинают себе какие-то оправдания искать. Хотя на самом деле экономия была на всем. Приезжаешь на объект, они из соломы пытались сделать хороший ремонт. Понимаете? Тут нужно предъявлять самому себе. Если вы так хотите сильно экономить, то даже никакой мастер вам не поможет.